Привіт, друзі! Мене звати Денис. Це з вами радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Сьогодні я в своїй мастерській... Ось я включився недавно фотоапарат. Я дуже радий. Ура! Він в мене за скільки не включався. Друзі, підскажіть, що це за плата? Дивіться, ось тут а... лампова панелька, ось. Тут. Зараз це все діло поубираю ще до світла. Ось, бачите? Панелька. Плата така, тут ось написано. Ось так покажу. Ях 203 L021. Ось така плата. Я не знаю от чого, якого вона телевізора. Скажіть, це, що за плата, чи це УНЧ на лампі. Лампово-транзисторний. Може бути. может э, быть это что-то другое. Э, например, ну, в, видно тут много КТ-315 их, и под лампу панелька 6N23P подходит. Бачимо тут э, конденсатор э, 10 микрофарад, 180 вольт. И эти э, шоколадки тут стоят резисторы и через транзистор, через базу идет э, конденсатор электролитический. К50, 12. 50 микрофарад, 12 вольт. Тут еще один конденсатор. Кто знает, что это за плата? Вот она такая. Из какого-то телевизора. Я не знаю, с какого, конечно. Подскажите, как можно эту, эту лампу подключить? тут выводы есть. В общем, это мы понимаем, что это штрих. Штрих это минус. Тут перший минус получается средний. И одна из выводов минусовая. А друга должна быть плюс. Ну, как бы катод и ты. Вот такие у меня лампы есть. Это лампа 6F1P может быть тут стоять, питаться э этой лампе, ну, звучание может быть, и плюс транзистор. Або может быть, ну, 6F1P, або 6N23P может сюда вставляться в эту и плату. И что вообще можно с этой платы сделать? Кто знает, подскажите. На этом все я буду с вами прощаться. Тут, конечно, есть все четыре катушки. Вы, вывод э, на антенну, как бы, ось. это толстый тут а, провод идет. И вот тут а, тоже толстые провода идут. Один, и тут а, вот такие другие. Это, я думаю, что это анодные, может быть. А все остальные тут а, выводы.

много катушки, конденсаторы электролитические. 20 микрофарад 100 вольт. Потенциометры и эти шоколадные наши витчизняне. Конденсаторы. На этом все. Кто знает, подскажите, что это за плата такая. С лампой. Вот. И конденсаторы, что куда подключать. В общем, такая плата. Всем пока. Это с вами была радиоэлектроника и ремонт по бытовой технике. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем удачи!